Здравствуйте! Рады приветствовать вас в проекте «Онлайн-среда». Меня зовут Катерина Сергеева, и сегодня мы расскажем вам актуальные новости России и нашей республики, а также обсудим интересные события и ответим на ваши вопросы. Оставайтесь с нами, будет интересно. Владимир Путин отдал министру обороны важный приказ о пропавших без вести бойцах СВО. Президент России ждет от министра обороны Андрея Белоусова предложения по совершенствованию механизма поиска пропавших без вести бойцов СВО. Глава государства поручил и установил крайний срок 1 апреля 2025 года Минобороны России представить предложение о совершенствовании механизма поиска военнослужащих, пропавших без вести в период участия в СВО и поддержки членов их семей. Ранее российский лидер поручил рассмотреть вопрос о введении обязательной геномной регистрации военным при отправке на СВО или в районы проведения контртеррористической операции. Глава государства поддержал идею главы Комитета семей воинов Отечества Юлии Белиховой о сдаче военнослужащим ДНК-материала при подписании контракта с вооруженными силами Российской Федерации. Также Путин распорядился проработать вопрос с трудоустройством бойцов СВО с инвалидностью. Он лично посетил центр, где проходит реабилитацию ветераны после ранения. Кроме того, российский лидер приказал создать турниры по профмастерству для ветеранов СВО с инвалидностью. Россиянам напомнили об изменении схемы оплаты отопления с 1 марта. 1 марта 2025 года регионы России не смогут взимать плату за отопление равномерно в течение года. Теперь платежи будут начисляться только в отопительный сезон, сообщил член Комитета Госдумы по строительству и ЖКХ Александр Якубовский. По его словам, запрет на годовую рассрочку сделает систему расчетов более прозрачной и понятной для собственников, позволяя им соотносить суммы в квитанциях с реальными показаниями приборов учета. С 1 марта 2025 года будет введен запрет на переход регионов на такую форму оплаты, когда платеж разбивался равномерно на весь год и, по сути, приводил к ситуациям, когда у многих собственников возникал вопрос, за что они платят. Однако парламентарий отметил и минусы нового порядка. Счета в отопительный сезон станут значительно выше, чем при равномерной оплате. Напомним, с 1 июля 2025 года тарифы на коммунальные услуги в России увеличатся в среднем на 11,9%. Этот рост будет неравномерным по регионам, в зависимости от различных факторов, таких как инфраструктура, благоустройство жилья и объемы коммунальных услуг. В дальнейшем планируется еще два повышения на 5,4% в 2026 году и на 4,8% в 2027 году. Комитет Госдумы одобрил к первому чтению законопроект о защите русского языка. Комитет Госдумы по культуре рекомендовал Палате парламента принять в первом чтении законопроект о защите русского языка, который предусматривает в том числе размещение вывесок и надписей только на русском. Законопроект был внесен на рассмотрение Госдумы группой депутатов в 2023 году. Автором выступил в том числе председатель Думского комитета по экономической политике Максим Топилин. Изменения предполагается внести в закон о государственном языке Российской Федерации, о защите прав потребителей, о рекламе и в другие законодательные акты. Проектом предлагается существенно ограничить использование англицизмов и иностранных слов, прежде всего в публичном пространстве. Согласно проекту, вывески и надписи, в том числе информация о товаре и акциях, должны быть на русском языке. Также русский язык предлагается использовать в наименованиях жилых комплексов, поселков и микрорайонов. Правительство России подготовило новые меры, направленные против аферистов. В России введут обязательную маркировку звонков. Как заявил премьер-министр Михаил Мишустин, это необходимо, чтобы защитить жителей страны от телефонных и интернет-мошенников. Слова главы правительства прозвучали на заседании 13 февраля. Михаил Мишустин вместе с коллегами обсудили вопросы защиты от мошенников. Чиновник подготовили ряд изменений, которые позволят предотвращать подобные угрозы. Одной из мер стала обязательная маркировка звонков. По словам премьер-министра, абоненты смогут видеть, кто пытается с ними связаться, организации или международный виртуальный номер. Михаил Мишустин подчеркнул, что информация будет отображаться на экране телефона. Более подробную информацию глава Кабинета министров пока что не стал раскрывать. Вероятно, звонки будут закрываться сервисом «Визитка», сообщил Hightech Mail Александр Лошкарев, коммерческий директор разработчика голосовых помощников Нейронет. По его словам, пользователи будут видеть номер и подпись классификации,
доставка, спам, мошенники или другое обозначение. Эксперт отметил, что принятие закона об обязательной маркировке вряд ли повлияет на использование голосовых роботов. Лошкарев подчеркнул, что сейчас такие звонки никак не маркируются на экране абонента. Абсолютно все разработчики диалогового искусственного интеллекта делают все для того, чтобы абонент не знал, что ему звонит робот, и создают имитацию работы живого контакт-центра. Тем более, что их в колл-центре с реальными сотрудниками используется все та же технология для улучшения дозвона. В конце 2024 года во время прямой линии с президентом страны Владимиром Путиным связалась пенсионерка из Казани. Она заявила, что мошенники оформили на нее большие кредиты, а свое обращение женщина назвала криком души. Глава государства подчеркнул, что ситуация вызывает большую тревогу, потому что объемы этого жульничества зашкаливают. При этом скамеры начали проявлять особенную активность в преддверии праздников, в том числе Международного женского дня. Они придумали схемы, в которых фигурируют неожиданные подарки от поклонников, пожелавших остаться анонимными, или родственников из дальнего зарубежья. В действительности аферистов интересует лишь код и сообщение, с помощью которого они могут получить доступ к учетным записям жертв, в том числе в банковских сообщениях или на госуслугах. На госуслугах появилась возможность написать другому водителю анонимно. На портале и в приложении госуслуги появилась возможность написать владельцу автомобиля, зная только госномер машины. Как говорится в сообщении портала, это будет работать только если пользователь добавил информацию о своем автомобиле в личном кабинете. При этом, если машиной владеет организация, то информации о ней не может быть на госуслугах, и сообщение не придет. Сообщение другому водителю можно отправить, например, если вы задели автомобиль на парковке, а владельца рядом нет, или машина неудачно припаркована, либо долго горят фары, или шумит сигнализация. Взаимодействие анонимное и безопасное. Отправитель не узнает персональные данные владельца машины и сам останется для владельца анонимным. Также отмечается, что водителю нельзя отправлять любой текст сообщения. Для отправки используются шаблоны. Кроме того, придается местоположение в момент отправки. Ранее Госдума приняла закон, позволяющий оформлять ДТП по Европротоколу через портал госуслуги. В Госдуме предложили сократить рабочую неделю. Законопроект о сокращении рабочей недели на 1 час направили на заключение в правительство Российской Федерации. Накануне выходных дней продолжительность рабочего дня или смены при 5-дневной работе уменьшается на 1 час при сохранении установленной нормы рабочего времени, сказано в тексте проекта. В пояснительной записке отмечается, что установление сокращенной на 1 час продолжительности ежедневной работы накануне выходных дней при 5-дневной рабочей неделе при сохранении установленной нормы рабочего времени будет способствовать повышению качества жизни работников, сохранению их здоровья, увеличению производительности и эффективности труда. Что войдет в новую стратегию развития образования? Единые учебники, меньше бумажной работы для учителей и новая система профобучения. Российское образование качественно изменится благодаря новой стратегии развития, которую разрабатывает правительство. Один из инструментов, которые мы прорабатываем, это система вознаграждения для учителей за успехи учеников во взрослой жизни, отметил вице-премьер на правительственном часе в Госдуме. Он также попросил Минпросвещения заняться переподготовкой учителей на базе госвузов, региональных институтов повышения квалификации и образовательных центров. Ветераны СВО смогут получить профессию в образовании, работать в этой сфере и участвовать в воспитательной деятельности в школах, разработают стратегии ведущих инженерных вузов и создадут институты главных конструкторов. В центре стратегии учитель и ученик. В документе закрепят важность закона 2021 года об общих для всех учебных программах «Золотом стандарте образования». В 2026 году в школах появятся единые учебники по истории, обществознанию и духовно-нравственной культуре России. Они будут ориентированы на традиционные, а не либеральные ценности. Снизится бюрократическая нагрузка на учителей. Акцент сделают на традиционной форме обучения. IT-технологии останутся вспомогательными. Чтобы не перегружать учеников домашней работой, правительство отрегулирует время, необходимое на ее выполнение. На базе колледжей региональных производств разработают модель начального профобразования по приоритетным направлениям. Важно в стратегии не повторить ошибок 90-х годов, навязывание чуждых ценностей, разрушение системы подготовки педагогов, упрощение содержания образования, отсутствие единых учебников и программ, подчеркнул глава Минпросвещения. Мошенники стали присылать повестки на дом якобы от ФСБ. Вам необходимо явиться в управление ФСБ для дачи объяснений. Такие повестки аферисты присылают жертвам. Мошенники объединили две схемы. Сначала они звонят, например,
под предлогом замены полиса ОМС и просят назвать код из СМС. С его помощью они взламывают аккаунт на госуслугах. На портале злоумышленники узнают все личные данные человека и звонят уже от имени служащих ФСБ. Аферисты предупреждают, что это дело государственной важности, и о разговоре рассказывать никому нельзя. По легенде, из-за утечки данных с госуслуг деньги жертвы под угрозой. Преступники пытаются их украсть, поэтому их надо срочно снять с карты и отдать сотруднику Банка России. Для убедительности аферисты даже кидают поддельные повестки в почтовый ящик жертв. Это помогает еще сильнее запугать человека и убедить его отдать деньги. Важно, никому не сообщайте коды из СМС. Помните, что мошенники могут представиться кем угодно. Если вам звонят из любого ведомства, положите трубку и перезвоните по номерам, указанным на официальном сайте. Сообщите в полицию при любом подозрении на мошенничество. По поручению Ростислава Гольдштейна в школах Коми пройдут классные часы о 80-летии Великой Победы. Об этом в Рио главы Республики Коми доложил председатель правительства региона Дмитрий Братыненко на еженедельном правительственном совещании. Напомним, в ходе заседания Оргкомитета Победы 4 февраля глава региона поручил правительству Республики Коми проработать вопрос о включении темы 80-летия Победы в работу классных часов в формате «Разговоры о важном». Правительство Республики Коми проработало данный вопрос. Соответствующая информация доведена до всех руководителей органов исполнительной власти и руководителей органов местного самоуправления. В марте и апреле этого года во всех муниципалитетах Коми будут организованы классные часы, посвященные 80-летию Победы в Великой Отечественной войне. Детям расскажут о земляках-участниках войны и героях Советского Союза. Выплата в честь 80-летия Победы поступит проживающим в Коми ветеранам перед праздником. Отделение Социального фонда России по Республике Коми перечислит ветеранам единовременные выплаты к 80-летию Великой Победы. Указ о праздничных выплатах подписал президент России Владимир Путин. Согласно документу, участникам и инвалидам Великой Отечественной войны, их вдовам, гражданам, награжденным знаками жителю блокадного Ленинграда, жителю осажденного Севастополя, жителю осажденного Сталинграда, бывшим несовершеннолетним узникам концлагерей поступит сумма в размере 80 тысяч рублей. Труженикам тыла и бывшим совершеннолетним узникам фашизма будет перечислено по 55 тысяч рублей. Выплаты будут назначены в беззаявительном порядке и перечислены до празднования Дня Победы. Участникам и инвалидам Великой Отечественной войны юбилейная выплата поступит одновременно с ежегодной выплатой ко Дню Победы, которая составляет 10 тысяч рублей. Если у вас остались вопросы за консультацией, можно обратиться в единый контакт-центр по телефону 8 800 100 ровно 2001. Звонок бесплатный. А сейчас мы ответим на самые интересные вопросы, которые задавали интинцы на этой неделе. Есть ли в Инте служба по вывозу крупногабаритного мусора? На сегодняшний день вывоз твердых коммунальных отходов и крупногабаритных отходов с контейнерных площадок из дворовых территорий вывозится согласно утвержденному графику. К твердым коммунальным отходам относятся отходы, образующиеся в процессе деятельности юридических лиц, индивидуальных предпринимателей и подобные по составу отходам, образующимся в жилых помещениях в процессе потребления физическими лицами. Крупногабаритные отходы, мебель, бытовая техника, отходы от текущего ремонта жилых помещений и другие, размеры которых не позволяют осуществить их складирование в контейнеры. Таким образом, КТО относится к ТКО. Вывоз ККО обеспечивается региональным оператором, в том числе по заявкам потребителей, либо самостоятельно потребителям путем доставки таких отходов на ближайшую контейнерную площадку. Ежедневно региональный оператор вывозит крупногабарит с территории многоквартирных домов, оборудованных мусоропроводами по заявкам управляющих организаций. Потребителям запрещается осуществлять складирование отходов в местах, не указанных в договоре на оказание услуг по обращению с ТКО. Также им запрещается складировать ТКО вне контейнеров или в контейнеры, не предназначенные для таких видов отходов. Куда обращаться родителям для получения детской путевки в санаторий? Хочу напомнить вам, что детская поликлиника распределяет путевки для оздоровления детей, которые в этом нуждаются. У нас есть на территории Республики Коми 2 детских санатория. Это Кедр, который расположен в городе Сосногорск, и Лозым, который расположен в Сактыгинском районе. Путевки абсолютно бесплатные, 21 день. Только нужно туда отвезти своего ребенка, а потом забрать по истечении 21 дня. Санаторий Кедр, который располагается в Сосногорске, имеет 2 профиля. Первый – это заболевания костно-мышечной системы. Сюда входит и нарушение осанки,
и сколиозы, и нарушения плоскостопия различные. Следующий профиль – это заболевания верхнедыхательных путей и лор-органа. Сюда входят хронические тонзиллиты, дети с аденоидами, дети с гипертрофией миндалин, дети после перенесенных различных частых вирусных заболеваний, после пневмонии, с бронхиальной астмой. Натурилозом, который располагается в Княгининском районе, имеет два профиля. Первый – это неврология. Сюда можно отнести заболевания головные боли напряженного типа, вегетососудистые дистонии, после перенесенных каких-то различных неврологических заболеваний. И второй профиль – это педиатрия. Здесь заболевания органов верхних дыхательных путей, в том числе бронхиальная астма, желудочно-кишечного тракта, хронические колиты, хронические гастриты, гастроэнтериты и заболевания мочеполовой системы, хронические пиелонефриты, хронические циститы и заболевания эндокринные, сахарный диабет, наличие каких-то избыточной массы тела или, наоборот, недостаточность питания. В настоящее время в детской поликлинике имеются путевки на 2 заезда с 26 февраля по 18 марта и с 21 марта по 10 апреля. Пожалуйста, приходите в 305 кабинет, а мы уже здесь на месте решим, в какой санаторий лучше направить вашего ребенка, чтобы получить курс оздоровления. И еще немаловажно, что учебный процесс не прерывается. Дети там проходят обучение по основным предметам, поэтому ребенок ваш не отстанет от учебного процесса в своей родной школе. Пожалуйста, я вас жду, приходите. Слышали, что на улице Промышленной горел гараж. Что случилось, если пострадавшие? По прибытию подразделений при проведении разведки было установлено, что происходит открытое горение и сильное задымление гаража в гаражном массиве за дом быта. Была угроза распространения пожара. На тушение пожара было привлечено 17 человек личного состава Интинского гарнизона. Было использовано 4 пожарных автоцистерн. Площадь пожара составляла 50 квадратов. Гараж имел конструктивную особенность надстройки второго этажа в виде двухскатной крыши. Тушение пожара осложнялось сильным ветром. Причина пожара послужила неисправность электропроводки или электроприборов. Пострадавших не было. В случае пожара обращайтесь в ОНД города Инты. Будет ли комиссия на предмет аварийности по дому номер 1 по улице Геологическая в 2025 году? Добрый день! На сегодня аукцион на поиск подрядной организации, которая изготовит заключение по признанию дома аварийным, находится на стадии размещения. Признание дома непригодным по межведомственной комиссии будет зависеть от скорости изготовления заключений. После размещения заказа будем надеяться, что найдется подрядчик, который составит заключение. В любом случае процедура эта не быстрая, но процесс уже запущен. Вот и подошел к концу выпуск проекта «Онлайн-среда». Благодарим вас за внимание и надеемся, что вы узнали много нового и интересного. Увидимся с вами на следующей неделе. До новых встреч!